Алексей Оскар, обращаясь к тебе мой, твой друг Иван из Одессы. Получилось так, что я встретил в парке Дениса, который с передка приехал в Одессу там по некоторым вопросам. Реабилитацию. И, на да, реабилитацию. Ре, на реабилитацию приехал с передка, значит, и встретил своего очень давнего друга он представится сам, я не буду его регалии перечислять, потому что у него их очень много. Значит, военные хотят обратиться к тебе, узнав, что мы с тобой друзья, решили к тебе обратиться напрямую. Вот я им такую возможность предоставляю. Пожалуйста, знакомлю тебя с Денисом. Он сейчас будет озвучивать свои проблемы, которые нужда... в чем они нуждаются. При необходимости, конечно же, они приедут к тебе лично в гости. Уважаю здоровье, Алексей. Меня зовут Денис, я с 37-й бригады. 505 батальон, корпус морской пехоты. У нас есть некоторое обращение к вам по поводу... Как Здесь Алексей разговаривал с его непосредственно командиром, Дальше. да, Двоенкин Рафаэль Владимирович, председатель Международного конгресса по захисту прав и свобод людини. Будем разговаривать на российском языке, чтобы было понятно. Да, все. потому что ну, мне не так зручно. Так, вот, так, вот, так, брат, что его командир озвучил? Самое-самое необходимое, что им там надо: это обезболивающие таблетки, можно в ампулах, можно в таблетках, перевязочные материалы, влажные салфетки, четвертый пункт, пауэрбанки, маскировочная сетка, батарейки, мини-пальчиковые, газовые баллоны для комфорок фонарики, налобные, желательно с красным светом, мобильные пакеты, водофон. Э э э походные палатки э камуфляжного цвета ну вот вот такое самое самое такое необходимое если есть такая возможность э мы бы были очень благодарны здесь мы делаем конечно все своими силами мы уже собрали там э ездили там медикаменты перевязочные мы уже кое-что отправили ребята благодарность сказали даже пока им некогда фотографироваться делать э видео благодарности они сейчас выполняют боевые задачи на передке вот поэтому если бы получится э, уделить внимание вот нашим ребятам, э, кстати, представлен к награде, э, пуля пробила кево, кевларовский пакет, э, вытеснила, я не знаю, как по-медицински это правильно, весь воздух, и он в таком состоянии э, на спине э, вытащил бойца с поля. Легкое было сжато от силы удара пули. Поэтому представлен к награде. Э, если мы можем быть полезными друг другу, я был бы, и мы были бы признательны. Всех благ вам. Все, до свидания, до связи.